Медам, месье, сеньоры, к чему играть спектакли, когда весь мир театр и все в нем актеры, не так ли? Не так ли? Медам, месье, сеньоры, как жаль, что в общей драме бездарные гримеры, коварные суфлеры, мы сами, мы с вами. О, как бы нам, сеньоры, сыграть не фарс, а сказку о счастье и надеждах, сыграть, пока не скоро развязка, развязка. О, мир, где вместо падук над нами арки радуг, где блещет вместо ламп луна. Где мы играем слабо, о, как бы нам хотя бы не путать амплуа, амплуа, амплуа. Опля. Пускай блондина играет блондин и никогда брюнет, а то перепутаем все как один с черно-белый цвет. Пускай врача играет врач и никогда палач, а то чуть запор он, хватит топор, и нет живота, хоть плачь. Пускай корона венчает того, кто в самом деле лев, а примутся уши расти у него, тут же запретив хлев. Не дайте шакалу сыграть овцу, копейки лезть в рубли, ну дай. Но дайте певцу, и только певцу. Ну дайте певцу и только певцу. Считай, что он пуп земли. Полуичья важность и полнота видны издалека. Идите сюда на роль шута и Джона Простака. А вас, наверное, сама судьба присылала в этот день. У нас пустует роль столба, а вы ведь здоровый. А ваша прыть и стать, и хитрость, и отвага вполне годятся, чтобы сыграть Макбета или Яно. Эй, сеньоры, к нам сюда. И кто из вас герой? И кто из вас лакей? И кто из вас герой и лакей? Укажем место руля, и только вы, красавицы, так пресны, так уместны, кроме нежных дам. Как вам это нравится? О, как вам это нравится? О,